Солифлюксия – это стекание грунта, перенасыщенное водой по мерзлой поверхности цементированного льдом основания склонов. Солифлюксия наблюдается в разных природных зонах. Явление широко распространено в районах, где развиты многолетние мерзлые грунты. Мелкоземистый почвогрунтовый покров насыщается влагой от таяния снега и дождей, утяжеляется, становится вязкопластичным и начинает двигаться уже при уклоне 2-3 градуса по еще не оттаявшей скользкой мерзлой поверхности цементированного основания, убыстряясь при увеличении уклона от нескольких сантиметров до метра в год. При этом возникают фестончатые наплывы, небольшие гряды и целые солифлюксионные террасы, даже на склонах с древостоем.